кнопка была серая, нужно нажать вот эту вот кнопочку красивую. Нажимаю подписаться. Нам приходит уведомление от YouTube, что подписка оформлена, и нажимаем колокольчик. Нажимаем все, чтобы нам подходили, приходили все, как бы сказать, эти уведомления. Выпускают он видосики про фрагмуви. Короче, это будет стандофф. Мало будет смотреть. Дальше. Здорово, бандиты, с вами Мик-Мазоблёнок. И сегодня мы поговорим об этой игрушке. Ну, пародия на стандофф 2. Я увидел вот такой вот комментарий. И что я хочу сказать? Это пародия, может быть сказать, можно тоже на КС и на Стандофф 2, но смотрите, в чем прикол этой игрушки. Когда я начал в нее играть, здесь все почти такое же, что и в Стандоффе 2. Называется эта игра Forward Assault, ссылочка я оставлю в описании. А Стандофф 2 это пародия на КС, жесткая пародия на КС. Здесь такой же выбор оружия, как видите. Глок, конечно, есть получше. Но же, конечно, осмотр здесь может быть такой же осмотр. И как бы, ну, сделают и в 0.1.0. Добавят, может быть, такие же пистолеты ТС-9, 5.7. Там, не знаю. ПДС-50 переименуют. Я не знаю, может что-нибудь сделать. Также здесь есть игра с батареей. Добавят М4, вот такую вот. Там, не знаю. Добавить броню и шлем. Многое, что могут добавить, ребят. Там, я не знаю, прям. Керамбиты можно будет тоже нормально купить. Ну, все могут добавить, что и в... Сейчас в этой версии. Короче, что вот в этой игре могут добавить и в Стандофф 2. С ботами, мне кажется, могут быть и так добавят. Но сейчас мы посмотрим концепт. Приятного просмотра. Сейчас концепт вот это вот, но в этой игрушке такого концепта нету, зато могут добавить, смотрите, видите, как он заряжает АК, точнее застает его, так же делается и в Стандоффе. Да, это очень странно, либо это правда будет такое же. Как видите, смотрите, осмотр ножа обычного прикольный. Так что, ребят, я, сами знаете, объяснять не умею. Сами знаете, что делать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Пишите хорошие комментарии, там разные комментарии напишите. Все комментарии я читаю. С вами был Дмитрий Белоконом. Всем спасибо, всем пока. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.